бокал, с вами Фантом, и сегодня мы выживаем Майнкрафт. Так, тут у нас рядом пустыня, давайте добудем дерево. Погнали. Господи, быстрее. Надо быстрее бежать. Так. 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 Раз. Два. Блин, прикольно, трава висит. Так. 3. Сломалась. 4. 5. 6. Все. Так, хорошо. Так, доски. И отправляемся в пустыню. Так, раз, два, три. Блин, эти места мне знакомые из одного моего видео выживания. Вот мы в подобном месте вроде пробегали с вами. Ну, это той колды, помнят, кто видел мои самые первые видео по выживанию. Опа! Блин, это всего лишь тростник, он мне пока не нужен. Если что, я его потом насобираю. Потому что тростника в мире очень-очень много. Так, так. Да. Честно, я не знаю, что я тут надеюсь найти. Потому что в прошлый раз, когда я по пустыням бегал, я вообще никогда не находила храмы и деревни. Ну, деревня там было, раз мы с вами нашли. А храм еще ни разу. Так, вверх лагает. Может быть, лагает жизнь. Я надеюсь, меня вообще слышно. Ладно, идем. О, господи, как тут много кактусов. Это что, деревня кактусов? Висящий песок. Прикольный. Так. Так. Я не знаю, куда я бегу куда-то в будущее. Так. Я ничего не понимаю. Вообще ничего не понимаю. Так, пока смотрим под землю. О, какие большие пещеры. Не понятно, там алмазы? Там вроде алмазы. Вон там. Так. Как хорошо, что у меня мир баганный, я могу все видеть. Оп. Так. Да блин. Хе-хе-хе. Ой. Кактус. Так. Угу. Блин. Так, а что я ударился? Реально об кактус. И мне надо найти покушать. Так, вода. Господи. Короче, пойдемте отсюда. Тут все лаганое. Пошлите под воду. Надо будет чанки немного поменять. Так, поплыли. Так, ну сюда получается... Угу, заплывем.
Погнали. Поплыли. Ё, как это красиво. Ага, куда я поплыл? Я же утонул. Точнее, не утонул, у меня просто вещей нет. Наверх. Так. Хорошо. Сейчас давайте мы сделаем верстак. Скрафтим мне некоторые вещи. Так. Теперь ставим верстак. Делаем кирку и топор. Так, топор забираем. А кирка нам еще пригодится. Погнали. Дуй. Поплыли. Надеюсь, не сдохнем. Аксолотли. А что же аксолотли уже делают? Прикольно. Так. То что нам надо? Ах ты, собака сутулая. Сюда иди. Как вас много. Нет. Да вы серьезно? Так, меня паук добил. Как хорошо, что у меня мгновенное возрождение. Ой. Почему я в воду упал? Так, проснись. Давайте тогда посмотрим под землю, которую мы вообще не видим, только животных. Так, тут есть... вот вода. Кстати, это тоже, получается, можно залезть. Да? Сейчас поищем. А он уже нашел, искать даже не надо. Кирка в руках и поплыли. Раз, два, три. Я надеюсь, что я правильно плаваю. Ну давай, давай. Давай. Да блин, вы серьезно? Да, меня пипец сильно вода что-то дамажит. Да. Так, дышать. Так, давайте погнали. Так, офигенно. Ай. Что меня ударило? Так, ладно, погнали. Так, давайте сейчас камень тогда нарубим. Так. Камень. И еще камень. Так, делаем каменную кирку. Делаем палки. Каменную кирку. Забираем верстак. Погнали. Там эндермен был? Это мне показалось, я не могу понять. Видите, там что-то светится? О, прикольно, золото. А у меня даже железа нету. Так. Потихонечку спуститься бы. Так. Я на минус 18 блоках уже. Офигеть. Так, погнали. Давай. Там уже безрок. Упаду, разобьюсь насмерть. Такое ощущение, будто я археологией занимаюсь. Лазурит. Так, куда дальше? Алмазы! Блин, как бы их пометить? У меня даже железа нету. Так, давайте сейчас добуду немножечко камушка еще. Да? Так. Так. И вот.
Хорошечно. Так. Давайте вот так. Сейчас сделаем. Так, хорошо. Надеюсь, я не забуду сюда прийти. Погнали. Так, погнали искать железо тогда. Я надеюсь, что я найду немножечко железа. Пипец. Так, отсюда же видно, да, метку? Так, отсюда видно метку. Я надеюсь, вообще вам что-нибудь видно, потому что мне еле-еле что видно. Вот там свет. Так. Угу. Если я прыгну туда, то там вряд ли будет железо. С чего мы туда пойдем? Пипец, повезло. Блин, у меня еды нету. Так. Ну, где железо? Блин. Просто. Так, допрыгнул. Погнали. То, что железо найти все же надо. Там еще алмазы. Там еще алмазы, ребят. Да? Да. А железа-то нету. Да. Что-то мне прям повезло. Почему? Дайте мне, пожалуйста. Угу. Я не знаю, что мне делать. Так, я думаю, сейчас надо кильнуться и потом вернуться обратно. Ну да, конечно. Так. И не просто... Мне показалось, что это алмазы. Серьезно? Полсердечка? Угу. Ударилась. Так, теперь бы еще вспомнить, где это было. Так, ну это вроде вот тут было, да? Да. Надеюсь. Вон, да. Так. Так. Ну давай. Красиво приземлился. Ай. Вниз мне не надо, мне надо железо поискать. И надо поискать поесть. Ну, конечно же, не тут. Мне сейчас придется воду, наверное, плыть. Ну, или тут искать. Надеюсь, что я тут хоть что-нибудь найду. Железо. Железо. Что-то еще было? А. Вот реально нет железа. Где все железо, когда оно так нужно? Да, блин. Так. О, прикольно. Так. Ой, господи.
Мне надо найти железо. Так, погнали. Пым. Так, еще немного меди. Так. Там утопленник. Медь. Хотя бы медь добуду. Подышать могу? Нет, не могу. Мне показалось, что зомби идет. Коровка, иди сюда. Угу. Ладно, пофиг. Так, погнали. Да блин. Почему тут так много меди и вообще железа нету? Что за дичь? Дуй на поверхность. Не-не-не-не. Да, давайте сейчас отхилюсь. Потому что меня вот этот добьет. Прямо точно. Так, но железо все равно найти надо. Железо всегда очень нужно. Да почему тут медь и не железо? Мне нужно железо. Так, о. Привет. Так, давайте берем. Быстро. Меня снова избивает воздух. Меня снова избивает нехватка воздуха. Нет. Так, ребят, сейчас подождите. Так, ребяточки, видео вообще записывать, да? Ребят, ну что, давайте прыгаем заново. Извиняюсь, то, что отлучился. Хотя, как мы вообще можем. Мы поплыли искать снова железо. То, что ну, без железа я не смогу сейчас пойти. Тут железа, ну вообще нету. Тут есть. Тут тоже ничего нету. Нет. Почему? Да почему тут... Господи, быстрее... ладно, быстрее умереть. Конечно. Ладно, пойдем. Я не знаю, что мне делать. Честное слово. Прям, ну реально, пипец. Я не знаю. Смотри, главное запомнить то, что тут есть алмазы. Когда найдем железо, я сразу разворачиваюсь, возвращаюсь сюда и забираю его. Ну, их алмазы. Так. Пунь-пурунь-пурунь, пурунь-пурунь, пум-пунь. Рум-пурум-пурум-пурум-рум-пум. Рум-пурум-пурум-пурум-пурум-пум-пум-пум. Рум-пурум-пурум-пурум. Рум-пурум-пурум-пурум-пурум-пурум. Пурум. Паркур. Пум-пурум-пурум-пурум-пурум-пурум. Пурум. Рум-пурум-пурум. Рум-пурум. Рум-пум-рум-пум-рум-пум. Так. Так, вон там еще железо есть. Ну, не железо. Ой, железо. Это железо меня уже достало от дерева. Так. Так. Пригодится. О, лук-батун. Прикольно. Привет. Так, и где? Еще лук-батун. Офигеть. Я не знаю точно, лук-батун это
редкий цветок или же все же нет. Ну, надеемся, что да. Еще лук-батон. Прикольно. Ладно, погнали. Надеюсь, тут будет железо. Железо. Ну, конечно. Обосраться. Так нечестно. Почему? У кого-то есть железо, а у кого-то нет. Зато есть алмазы. Но алмазы я добыть не могу, потому что у меня нету железа. И цепочка закругляется. Конечно. Так. Я не знаю, зачем я его собираю, но мне просто нравится. Так, перем. Ну, будем ценить традиции фиксая. Если видишь лук-батун, значит собирай его. Так, его там слишком много, я не пойду туда. О, деревня! Пипец! Офигеть! Клево. Деревня. Вау. Так, а как мне туда Ребят, подождите, сейчас я... Извиняюсь. Так, как мне туда сейчас забраться? Так. Теперь вот сюда. Господи, как мне сюда забраться? Скажите мне кто-нибудь. Ёк, классно. О, железо. Я вообще, кстати, забыл то, что... Кстати, я сейчас тут спавн поставлю. Да, ребят. Так, точка появления задана. Клево. А теперь валим. Валим на гелике. Давай, иди сюда. Блин, не достаю до него. Ну, конечно. Так, достану. Так. Не знаю, как это делают. Спидранеры. Короче, мы будем делать по старинке. Умри. Опа-на. Так, сколько там железа? О, 5 железа, нормально. Так, хорошечно. Давайте соберем сейчас кровати, потому что они нам нужны будут, это скорее всего. Так. Соберем, пожалуйста, усина. Так. Смотрите, если там будет 3 алмаза, то я сразу сделаю алмазный топор. Хотя нет, лучше сначала сделаю все же кирку. Хотя нет, топор, потому что топоры это, ну, наверное, очень... Ну, это самые лучшие, наверное, вещи в Майнкрафте. Они сильнее всего наносят урон. Как бы это значит. Так, хорошо. Позабираем постелю. Так, давайте залутаем только этот дом, наверное. Остальные я лутать не буду. Так, давай. И что тут у тебя? Так, клево. И пшеницу. Так, погнали. Так. Так, блин, уже ночь. Как-то фигово. Так, давайте ляжем поспать. Тут есть постель, тут и... Нет! Так, я пособираю тут постели, чтобы потом в будущем убить дракона. Так, погнали.
Ну, давайте сейчас ляжем спать. Я надеюсь, тут есть кровать? Ага, конечно. Офигеть их много, офигеть их много, офигеть их много. И нафиг. Так, все хорошечно. Берите воду. Так, это мне пригодится. Это мне тоже пригодится. Ладно, давайте залутаем хлебушек. Хорошечно. Не понял. Господи, как вас много. А ну. Ой, господи. Ты что тут делаешь? Ах ты, собака сутулая. Гори в воду. А! Топор сломался. Топор сломался. Ребят, не умирать сейчас нельзя вообще никак. Вот иди отсюда. Так, давайте сейчас перекушу, наверное, быстренько. Да отвали. На тебе хлебушком по башке. Только сдохни. Ты чё по грядкам топчешься? Чертила. Прикольная жрачка есть. Так, все, решительно. Так, еще немножечко постели соберем, да? Так, постели. Тут есть постели? Тут ни черта нету. Ну, все как всегда в моей жизни. Ладно, 2 часа умрем. Я, пожалуй, сейчас хочу умереть. Так, что же он? Ну, 5 железа. То есть нормально так. Ой, ладно. Давайте пока переделаю. Так, сено. Ага, спасибо. Так, что тут такого интересного? Ладно. Кровать отсутствует или была загружена? Кого? Тик. Ладно, погнали. Давайте сразу сейчас сделаю. Тик. Тик. А ну, иди сюда, верстак. Господи, я уже вижу, как в моих руках появляется алмазный топор. Давай, давай, давай. Поплыли. Давай. Плыви быстрей. Плыви, ветер. Ну, что-то вроде того. Так, я не туда. Подождите, откуда я упал вообще? И зачем я упал? Так, я выплыл отсюда. А, нет, значит, я правильно пошел, да? Надеюсь. Ну, вы серьезно? То есть все время тут сверху было железо? Обосраз. Ладно, давайте мы его тоже соберем. Собака. Ладно, будет что будет. Ай. А? Что за дичь? Как-то тупо. Так, ладно. Тупо не тупо, а я что-то не понимаю, куда мне надо идти. Туда? Или не туда? Куда я вообще шел тогда, я не помню вообще. Прям вот, я реально не помню. Или я дебил, или я дебил. Так ладно, может...
Я вообще не понимаю ничего. О, привет. Здорово, паучара. А, вон куда мне надо. Ты быканул? Слышь, вообще? Ты что, страх потерял? Ты задрал? Я тоже умею драться, мразь. Умри, собака сутулая. Ух. Ненавижу скелетов. Но зато люблю скелет. Он смешной. Так. Поплыли. Надеюсь, я плыву правильно. Так, золото пригодится. Так. Я в блоке. Прикольно. Что, погнали? Ух, чуть не упал. Так, вроде туда, да? Да, вон он. Господи, неужели? Да. Пипец, пипец. Мои первые алмазики за это выживание. Так, сколько же их тут будет? Раз. Два. Да, не густо. Вообще не густо. Это лазурит. Так, сейчас бы вспомнить. О, 3! И там еще? Еще реально. Нет. 4 алмаза уже за сегодня. Офигеть. 4 алмаза. Да? Правильно же? Да, реально 4 алмаза. Так, реально. Это... Так. О, золото. Золото. Все, что мне надо, тут находится. Тик, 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 тик. Я не помню, куда. Туда надо идти? Да, вроде туда. Ай! Собака. Тик. Ну, сейчас попробуем. Так, что ж там есть? Давайте я сейчас, наверное, найду, если сейчас найду алмазы или не найду, короче, будем уже заканчивать видос, потому что он надолго затянулся. Так, что ж... Ну, где мои алмазики? Всякая дичь встречается, все кроме алмазов. О, еще алмазы! Офигеть! Так, а сколько уже алмазов? 6 алмазов! Офигеть! Господи! Пипец! Ладно, ребят, все, давайте уже заканчивать. Да? Да, давайте уже заканчивать. Всем пока, с вами был Фантом Покеда.